демон, дух изгнания, летал над грешную землей. И лучших дней воспоминания пред ним теснились толпой. Тех дней, когда в жилище света блистал он чистый херувим. Когда бегущая комета улыбкой ласковой привета любила поменяться с ним. Когда он верил и любил, счастливый первенец творения, не знал ни злобы, ни сомнения, и не грозил ему его веков бесплодных ряд унылый. И много, много, и всего припомнить не имел он силы. Давно отвершенный блуждал в пустыне мира без приюта, во след за веком век бежал, как за минутную минуту однообразной чередой. Ничтожный, властвуя землей, он сеял зло без наслаждения. Нигде искусству своему он не встречал сопротивления. И зло наскучило ему. И входит он, любить готовый, с душой открытой для добра. И мыслит он, что жизни новой пришла желанная пора. Кто ты? Речь твоя опасна. Тебя послал мне ад или рай? Чего ты хочешь? Ты прекрасна. Ну и кто ты? Отвечай. Я тот, которому внимала ты в полуночной тишине, чья мысль в душе твоей шептала, чью грусть ты смутно отгадала, чей образ видела во сне. Я тот, чей взор надежду губит, едва надежда расцветет. Я тот, кого никто не любит и все живущее клянет. Я бич рабов моих земных, я цепь познания и свободы, я враг небес, я зло природы. И видишь, я у ног твоих, тебе принес я в умиление молитву тихую любви, земное первое мучение и слезы первые мои. О, выслушай, и сожаление меня добру и небесам ты возвратить могла бы словом. Твоей любви святым покровом одет я предстал бы там, как новый ангел в блеске новом. Но только выслушай, молю, я раб твой, я тебя люблю. Оставь меня, о дух лукавый, молчи, не верю я врагу. Творец, увы, я не могу молиться, гибельной отравой моему слабеющий объят. Послушай, ты меня погубишь, твои слова огонь и я. Скажи, зачем меня ты любишь? Зачем, красавица? Увы, не знаю. Полон жизни новой, с моей преступной головы я гордо снял венец терновый. Я все былое бросил в прах, мой рай, мой ад в твоих очах. В душе моей с начала мира твой образ был напечатлен. Передо мной носился он в пустынях вечного эфира. Давно тревожа мысль мою, мне имя сладкое звучало. Под неблаженством мне в раю оно тебя не доставало. О, если б ты могла понять, какое горькое томление всю жизнь века без разделения, и наслаждаться, и страдать, за зло похвал не ожидать, ни за добро вознаграждения, жить для себя, скучать собой, и этой вечной борьбой без торжества, без примирения, всегда жалеть и не желать, все знать, все чувствовать и видеть, стараться все возненавидеть, и все на свете. Зачем мне знать твои печали? Зачем ты жалуешься мне? Ты согрешил? Против тебя? Нас могут слышать. Мы одни. А Бог? На нас не кинет взгляда. Он занят небом, не землей. А наказание? Муки ада? Так что ж, ты будешь там со мной. Кто б ни был ты, мой друг, случайный, покой навеки погубя, невольно я с отрадой тайной, страдалец, слушаю тебя. Но если речь твоя лукава, но если ты обман тая, о, пощади, какая слава, на что тебе душа моя? Нет, дай мне клятву роковую. Скажи, ты видишь, я тоскую, ты знаешь женские мечты. Вот с невольных страх в душе ласкаешь, но ты все понял, ты все знаешь. И сжалишься, конечно, ты. Клянусь я первым днем творения, клянусь его последним днем, клянусь позором преступления, вечной тайной торжеством, клянусь падение, горькой мукой, победы краткою мечтой,
клянусь свиданием с тобой и над грозящей разлукой. Клянусь небом я и адом, земной святыней и тобой. Клянусь твоим последним взглядом, твоею первую слезой. Незлобных уст твоих дыханий, волною шоковых кудрей. Клянусь блаженством и страданием, клянусь любовью моей. Я отрекся от старой мести, я отрекся от гордых дум. Поныне я от коварной лести ничей уж не встревожит ум. Хочу я с небом примириться, хочу любить, хочу молиться, хочу я веровать добру. О, верь мне, я один поныне тебя постиг и оценил. Избрав тебя, мои святыни, я властью ног твоих сложил. Твоей любви я жду когда, и вечность дам тебе за миг. Любви, как злобе, верь, Тамар, я неизменен и велик. Тебя я, вольный сын эфир, возьму над звездные края, и будешь ты царицей мира, подруга первая моя. Я опущусь на дно морское, я полечу за облака, я дам тебе все, все земное. Люби меня!